Здравствуйте. Добрый день. Ну, отвечая на ваш вопрос, скажу, что так и понять. Ушел к другой. Вы знаете, не обижайтесь, но у меня всегда к таким историям, как ваша, есть вопросы сразу, такого толка. То есть, если бы вы сидели передо мной, я бы вам сразу задала вопрос. Вы пишете, я знала, что она есть. Но разве это нормально, когда у мужа в супружестве, да, когда вот женатый мужчина, ваш муж, и у него есть любовница, и вы бездействуете? Ну, прежде всего, независимо от того, магия это, то есть что-то она сделала, что он ушел, ускорила уход, да? Или это произошло без магии? Это говорит о том, одно ключевое слово, бездействие ваше. То есть вы ничего не сделали для того, чтобы этого не произошло. Это просто вот некое какое-то молчаливое согласие. Ну, ходит и ходит. Типа вот всех вот этих женщин, да, других любовниц полно, а я такая одна. И все равно ко мне придет. Нет, иногда бывает, что не придет. И вы знаете, ну, как минимум надо, конечно, смотреть, что у вас происходит, да, потому что либо он ушел, потому что просто отношения эти имели место быть, и он ее выбрал, ну, условно говоря, то есть она ничего не делала. Либо она каким-то образом, ну, скажем, магическим, да, ускорила этот уход. Ну, а то, что ему сказать нечего, ну, что тут скажешь? Вы знаете, у меня иногда были случаи, когда женатый мужчина говорил, да ей что-то и не особо и надо. Все она прекрасно понимала. Нет, вот серьезно вам говорю, есть и такие. Все она видела. Ну, как-то она за меня так не поборолась. Это, конечно, неправильно. Но в любом случае, потому что вы бездействовали. Если бы вы предпринимали меры, чтобы этого не произошло, этого бы не произошло. А вообще по ситуации нужно смотреть. И в зависимости от того, что происходит, пути возврата в отношения, безусловно, будут разные. Относительно ситуации происходящей.